сдался. Я раньше думал завести жену, искал ее везде, где только можно, потом решил. Пускай уж лучше кошка, а не понравится, назад ее верну. Я поразмыслил, кот немного ест, не говорит совсем и не мешает, захочешь, если он с тобой играет. И не играет, если он доест. И вот завел, бездомного завел. Сначала кот мяукал безумолку, он лапами попортил мне футболку и кое-где едой испачкал пол. Диван царапал, прятался в углу. Жалел я поначалу, думал, брошу. Не выдержит мужик такую ношу. Но все же начал привыкать к теплу. И вот прижилась эта сирота. И чуял я, душа маленько тает. Хоть злюсь порой, да всякое бывает. Но все же я не зря завел кота.